По вечерам над ресторанами горячий воздух дик и глух, и правит окриками пьяными весенний и тлетворный дух. Вдали, над пылью переулочной, над скукой загородных дач, чуть золотится крендель булочный, и раздается детский плач. Каждый вечер за шлагбаумами, заламывая котелки среди канав, гуляют с дамами испытанные острики. Над озером скрипят уключины, и раздается женский виск. А в небе, ко всему приученный, бессмысленно кривится диск. Каждый вечер друг единственный в моем стакане отражен и влагой, терпкой и таинственной, как я, смирен и оглушен. А рядом, у соседних столиков, лакеи сонные торчат и пьяницы с глазами кроликов. «In vino veritas!» — кричат. И каждый вечер, в час назначенный, или это только снится мне, девичий стан шелками схваченный в туманном движется окне. И медленно, пройдя меж пьяными, всегда без спутников одна, дыша духами и туманами, она садится у окна. И веют древними поверьями ее упругие шелка, и шляпа с траурными перьями, в кольцах узкая рука. И странной близостью закован, смотрю за темную вуаль и вижу берег очарованный и очарованную даль, глухие тайны не поручены, и чье-то солнце вручено, и все души моей излучины пронзило терпкое вино. Перестраусы склоненные в моем качаются мозгу, и очи синие, бездонные, цветут на дальнем берегу. В моей душе лежит сокровище, и ключ поручен только мне. Ты права, пьяное чудовище, я знаю истинное.